Значит, мы, мы будем считать тему судимости снятой раз он так и я должен сказать и наша аудитория, которую мы опрашиваем до программы, эта тема не очень интересует людей, это правда. но начало дискуссии всегда непростая вот история, потому что вот пока все это мы расходимся, мы говорим искренне. а вот у меня такой человеческий вопрос к вам первый: тюремный опыт. Вот в те времена 68-70 год. Это делает человека более сильным или это человека все же травмирует? Конечно, это человека травмирует, но закаляет, я бы сказал так. И дает возможность задуматься над жизнью намного глубже, чем в, в, в том случае, когда ты этого не знаешь или к этому не, не прикасаешься. Каждый человек, который э, получает в жизни испытания, страдания, он набирается опыта и он платит за свои ошибки. Это дает возможность человеку задуматься над тем, как может быть плохо, как может измениться судьба, как говорят, на ровном месте. Ну а вообще-то, наверное, понимание того, что это может произойти с каждым, всегда заставляет задуматься над этим и пойти человеку навстречу, когда приходит беда. Как минимум понять и посочувствовать. Ну вот, вы кандидат в президенты. Вот вам близка вот эта тема. В связи с той судебной системой, которая нас окружает, и с теми условиями, в которых люди находятся в местах заключения. Вот вам, у вас есть желание что-то вот радикально изменить? Я считаю, что э, судебная система, которая у нас на сегодняшний день существует, она позволяет развивать коррупцию, позволяет э, человеку, незащищенному, незащищенному человеку, оказаться в сложном положении. То есть бедному, у которого нет защиты. Мы все это знаем, и, конечно, реформирование судебной системы сегодня один из главных вопросов, который нужно будет решать, потому что права человека на сегодняшний день в нашей стране не защищены. И это большая проблема. Потом эта проблема касается не только личной жизни каждого человека, но она касается и всех, кто имеет дело с Украиной, инвесторы, наши партнеры в мире, когда они соприкасаются с тем уровнем коррупции, который есть в Украине, в том числе и в судебной системе, это их отталкивает. И, конечно, стандарты, к которым стремится Украина, э, демократические стандарты, они не соответствуют тому уровню который бы мы хотели иметь, или я бы сказал, европейскому уровню.